Выдивитесь новини міста жовті воды. Сніг зійшов, оголивши усі недоліки комунального господарства в місті. Це і протікаючі покрівлі, і ями на дорогах, і сміття по всьому місту, яке несвідомі жовтовоці накидали за зиму. Сміття поспішає прибрати комунальне підприємство чисте місто. А ось прибудинкові території, які належать ОСББ, люди прибирають самі. І комунальники скаржаться. Мешканці несанкціоновано користуються контейнерами. в городе ведется уборка, и мы видим резкое увеличение количества мусора. Но пока что мы с этим справляемся. Вот единственное, что, на чем я хотел остановиться. Работники ПЖРО, в принципе, мы с ними сотрудничаем в этом направлении. Они, убирая город, складывают все на отдельные кучи, которые потом возят транспортом собственным. Вот. Ни одно ОСББ к нам не обратилось с таким вопросом. И э, мусор, я смотрю, у них не прибавляется. Соответственно, все оказывается, очевидно, в наших контейнерах. Я хочу развеять э, то, о чем говорят головы, э, о том, что когда-то было разрешено треть контейнера, засыпать уличным сметом и прочим. Мы делать этого не можем. Если вы хотите вывозить мусор, который не есть твердыми бытовыми отходами, а уличный смет, ветки и прочее. Составляйте с нами договор, пожалуйста, заказывайте технику, мы с удовольствием будем вам помогать в этом вопросе. Ну вот второй момент, когда вышло солнце и подул ветер, это пакеты по, раздулось, пожары, после... пожары, и пакеты пораздувало, под, пакеты пожар в районе полигона. Значит, там очевидно под выпас люди готовят себе. Ну, как я понимаю, полу территорию, да, и выпаливают Вчера пожар остановили, мы порядка 5-7 метров от э, тела полигона. Пожарных вызывали, в общем, занимались. У меня просьба возле полигона, да и вообще, как касается всех территорий, при такой, когда суш и ветер, э, огнем не пользоваться. Это не метод э, организации посовыщ, здесь э, есть совершенно другие цивилизованные способы. Підприємство ЖРЕО також долучилось до прибирання території міста. Вичищають підвали та покрівлі від сміття. Робітники отримали заробітну плату повністю, а ось адміністрація лише на 40%. Немає коштів, тож у «Жрео» просять якнайшвидше підняти тарифи. Зарплата під підприємтю виплачена працівникам всем рабочим 100%, и терскому составу на 40%. Все связано... Что люди оплачивают именно в том, в рамках того тарифа, который сейчас есть. У нас задолженность по субсидиям и по льготам получается почти 2 миллиона. Вот. И по местному бюджету у нас уже есть задолженность. Еще тоже хочу заострить внимание именно по как и чистому, так и у нас, что мы дальше могли работать, на этих тарифах мы работать не можем, которые сейчас нужно делать хотя бы коррегование. Это на ближайший исполком, мы думаем, этот вопрос будет выноситься и решаться. Если не будет принято это решение... То вы надо... на предъявите иск, я знаю. Да, да. Нам нічого не залишиться. Як таке. До вирішення жовтоводських проблем долучився і народний депутат України Олег Кришин. Він профінансує ремонт покрівель, а дороги відремонтують за обласні кошти. В этом году ми намагаємося зробити же, як в прошлом году, по дорогам, а по кришам в несколько разів більше. Зараз по предварительні договорів з народним депутатом Кришиним Олегом Юрійовичем. За счет денег, которые он, как народный депутат, получает с государственного бюджета, он собирается профинансировать примерно 12 капитальных ремонтов крыш в городе Желтые воды. Причем 10 из этих крыш это крыши ОСББ, поскольку идея ОСББ совпадает с общей государственной политикой стимулирования деятельности ОСББ. Поэтому 10 из 12 крыш будет ОСББ, и это деньги народного депутата через государственный бюджет. распорядитель он. И он вправе распоряжаться, куда этими деньгами. Пока он сегодня хочет эти деньги направить именно туда. Кроме того, он желает направить эти деньги на социальные объекты, например ремонт капитальный фонтана в городе Желтые воды, который находится в парке Славы, чтобы сделать его чуть ли не постоянно действующим в летнее время года. Плюс капитальный ремонт окон в музыкальной школе. Вот такие сегодня переговоры ведутся. Ну и другие крыши с управления ЖКХ вода также предполагается ремонтировать. Теперь уже деньги за областного бюджета. Что касается крыш и дорог. По дорогам планы известны. У нас в распоряжении улица Франко полностью капитальный ремонт. Улица Ярослава Мудрого, старое название Дзержинского. То, что там лежит, это вы должны понимать, и мы говорили, это не капитальный ремонт, это было сглаживание тех ям, из-за которых эта дорога вообще могла не досуществовать до весны. Эта дорога будет, улица будет делаться капитально. Франко в распоряжении есть. Улица Заводская, ее начали делать, и по моей просьбе ее прекратили делать, потому что там уже был мороз. Это будет делаться до конца. Будут устраняться недостатки, которые увидены на улице Первомайской. Я вам скажу сразу, что недостатки, которые есть на других дорогах, в том числе на дороге Желтой Воды-Нерпетровск, несравнимы, велики с нашими недостатками. Тем не менее, это все будет устранено. Кроме того, планируется выделить приличные средства на текущий ремонт улиц в городе Желтые Воды, и, этот, и эта сумма будет выставляться на прозору. Сегодня утром было дано распоряжение подготовить рабочую комиссию для того, чтобы работать по третьему направлению – применение в Желтых Водах для текущего ремонта улиц новых технологий, которые известны в Украине и за рубежом. И чем быстрее, тем лучше. Требование будет следующее. Соответствующее качество при низкой цене. Плод до того, что будем обращаться в проектные институты, в институты учебные, которым известны такие технологии. Тогда мы понимаем, что такие дороги, как в Америке, железобетонная со сваркой арматуры в шахматном порядке со специальной сталью толщиной чуть ли не полметра, мы не сможем в золотой выдос сделать. И не надо, у нас нет такого движения таких нагрузок на дороге. Тем не менее, постараемся в этом году сделать то, что мы не сделали очень многие годы. Еще раз повторюсь, в прошлом году был сделан такой капитальный ремонт, которого не было 20 лет в желтых водах вообще. Пропозицию деяких желтуводцев в вместе властный асфальтный завод Володимир Абрамов прокоментував так. Этот асфальтобетонный завод может работать по крайней мере, не очень убыточно, не очень убыточно, если будет работать непрерывно, выдавая 25 тонн асфальтобетонной смеси в час. И он так должен работать, по крайней мере, с мая хотя бы по октябрь месяц. Непрерывно, не выключаясь, 25 тонн в час. Учитывая, что тонна асфальта примерно стоит себестоимость 1200 гривен, вы можете поднять, что 25 умножить на 1200, вы получите минимальную себестоимость работы этого завода в час. Таких денег для того, чтобы обеспечить такую работу, у нас, конечно же, естественно, не. тем более там надо будет его, чтобы запустить, я так понимаю, это не одна сотня тысяч гривен запустить. Поэтому по этому пути наш город не пойдет, Взять на себя такой объект, который является неэффективным, мы не можем. Поэтому и третье направление будет работать, рабочая группа, для того, чтобы понять, какое самое эффективное направление, какую машину можно будет приобрести. Я вам больше этого скажу. Проведены переговоры с частными фирмами, которые готовы за свои деньги приобрести современное оборудование для ямочного ремонта дорог в городе Желтые воды, а затем город будет брать в аренду это оборудование и использовать для ремонта. Поскольку они понимают, у нас оборотных средств нету таких свободных денег, поэтому они готовы, бизнес готов приобрести такое. 10 тысяч долларов купят, 20 купят. По крайней мере, они понимают, и они тоже осознают, что в городе должны быть сделаны дороги. С учетом того, что в городе есть перспектива, и сегодняшний день инвестор в город заходит. Это и магазини, і заводи в місті заходять уже. Оборудование вже для одного из заводів завезено. Воно ще буде встановлюватися. Хуліганські розбої та пограбування розпочалися на міському ринку по вулиці Ярослава Мудрого. Вночі вдарилися до кіоску та вкрали цукерки. 22 на 23 февраля неізвісними ліцями був вскрит контейнер з кондитерською продукцією. Там взяли, украли папку с документами и около 6 килограмм конфет. Этот этот контейнер оснащен автономным входом не с территории рынка, поэтому произошло это да, ну, с улицы Зержака. Ну И второе происшествие произошло с пятницы на субботу. Там группа лиц, предположительно подростки, они сломали замок на воротах и проникли на территорию рынка. Были сломаны несколько деревянных и пластиковых ящиков. Но сторож оперативно отреагировал, но не успел, конечно, догнать. Они покинули территорию, убежали. Но полиции все-таки зафиксировано наше обращение. Територія навколо автовокзалу це перше, що бачать люди, які приїздять до нашого міста. Наразі вона у занедбаному стані. Тож місцеві мешканці просять владу посприяти у наведенні порядку. Розвілка як їхати в сторону Криворуська траси на кольцо, там повністю мажевільник згорів і він вже вряд ли йдют. И как бы это накануне рок-фестиваля было, в прошлом году мы просили убрать, хотели собственными силами, но я не могу лично прийти и все там это вырвать самостоятельно, потому что тоже может какая-то ответственность быть. Эти растения, возможно, у кого-то же стоят у вас на учете. И в районе подземного перехода, то есть вся вот эта линия вокруг домов, заводская, набуденного, там постоянно вокруг нашей этой территории сорняки выше подземного перехода. Просто просьба такая и от жильцов сейчас накануне праздников таких и поминальных дней опять приедут гости со всей Украины и за границы тоже. Обратить внимание на эту территорию. Вы являетесь монополистами в этом вопросе. Нам не разрешили не участвовать, не взять эту территорию.